Перемешайте мед с луком, и вы навсегда избавитесь от кашля и боли в горле. Этот напиток настолько эффективен, что всего одна чашка очистит ваши легкие, успокоит кашель, снимет боль в горле, повысит иммунитет и очистит дыхательные пути. Для начала нарезаем лук, затем нарезаем 3 зубчика чеснока. В кастрюлю наливаем пол-литра воды, добавляем ингредиенты, которые только что приготовили, и половину чайной ложки корицы. Готовьте на сильном огне 5 минут, затем процедите. В завершении добавьте 3 чайные ложки меда, что повысит эффективность на 200%. Выпивайте 1 стакан каждый день натощак в течение недели. Через неделю ваши легкие будут как новенькие. Кашель и боль в горле исчезнут.